Ольга, настоящая снежная королева, непреклонная, властная, прагматичная и последовательная, стала одним из самых успешных правителей Руси, вне зависимости от гендерной принадлежности. Чем она, к примеру, хуже Владимира Мономаха, архонта Руси? Да ничем. Что же до дам при владе, то тут и лекопытание, кто из них мог бы сравниться с ней в средневековой Европе, да и в Азии. Если уж на то пошло, а еще Ольга была отличная мама, ибо хоть она и рано осталась вдовой, когда наши земляки древляне современной житомирщины пристукнули ее незадачливого супруга Игоря, вырастила на минуточку Святослава Хороброго, самого прославленного кагана Руси, того самого Киевского князя, которого сталинский профессор Мавродин справедливо называл первым запорожским козаком. И никакой от отсебятины, поверьте, не нес. Вот историческая реконструкция Святослава, сделанная в 19 веке профессором Солнцевым. А поскольку Святослав провел жизнь в походах, Ольга, правившая Русью вместо него, отличилась. И как чудова бабуся, именно за ее подол держались его сыновья Ярополк, Олег и самый молодшенький. Робочеш Володимир, тот самый будущий хреститель Руси. А еще Ольга была первой правительницей Руси, христианкой, но не первым князем-христианином. И им за сто лет до нее стал Аскольд, крестившийся в 860 году во время осады Константинополя русинами, которую Аскольд по случаю своего крещения снял сам патриарх Фотий лично крестил его, а потом еще и учредил киевскую, то есть русскую, через одну буковку «С» – метрополию. Это событие известно как Фотиева либо Оскольдова крещение Руси. Оно случилось за 128 лет до крещения Руси Володимиром Святославовичем. В память о тех событиях мы с вами получили свято покровов. Фотий, когда положение Константинополя стало отчаянным, Ганнибал, то есть Аскольд у ворот, вынул Ризу Богородицы из Влахернского храма и устроил крестный ход прямо по осажденным стенам. И Богородица явилась на его зов и покрыла осажденный город. Топто захыстыла его, после чего потрясенный Аскольд не просто снял осаду, а крестился по греческому обряду.